Доброго ранку всім тим, хто прокидається, хто прокинувся вже і залишається з нами разом з програмою на часі ранок на каналі Юа Суми та її ведучими Денисом Андріяша і Дашою тілігіни. Як ми обіцяли, повернулися одразу після новин. А вже не самі. Як обіцяли трошки раніше? Тепер Денису точно не сумно, тому що е, до нас приєдналися і ще мене була дві... одна дівчинка. Тепер яких аж три, і всі, всі у піджаках. Я один як не знаю звідки виліз. Доброго ранку, дівчата. Доброго ранку. Доброго Добре утроба. Ми нагадуємо, що у нас сьогодні в гостях організатори благодійної акції Серце до серця Дарія Літвінова та ну, дякую, що підказав. ти дала мені слово, я хатів. Дівчата, що це за акція? Якщо я так назвала вас організаторами, але ви безпосередньо займаєтесь, наскільки я знаю, в сумах. А, мы занимаемся в Собской области именно координацией по акциям. То есть это все украинская благотворительная акция. А, в этом году мы собираем денежку в детскую в реанимационную в больничку в областную, чтобы а, делать добро, как говорится. И мы стараемся быть координаторами именно по всей области. Ищем координаторов в каждом городе, а, передаем им идентификаторы, сердечки, скринки. Они набирают у себя волонтеров. И таким образом мы все контактируем и стараемся работать вместе. А То, у вас у каждого, в принципе, свои задачи, я так разумею. Да, да? конечно. А, да. Кто, кто из вас чем занимается? И у нас получается... Есть основной оргкомитет, у которого распределены свои обязанности. Кто-то занимается спонсорами, кто-то занимается волонтерами, кто-то занимается мероприятиями, кто-то в целом координирует. Вот. И, ну, это оргкомитет, скажем так, костяк в городе Сумы, а в каждом районе, в, каждой, ну, в каждом маленьком городе, там есть уже свои координаторы. Uh -huh. вот а сколько людей да. работает самой у нас в Сумах? У нас в Сумах. Ну, у нас в оргкомитет, вот а, 6-7 человек, вот плюс Вот именно основной все костяк. Так мало. Конечно. Да, да, да. Ну, да. Если честно, дивляясь на доски минулых роков, мне не сдавалось, что там такая величезная команда, все организовано. Мы настолько уже сплотились, мы уже настолько знаем структуру всей акции, за вот эти годы, которые работаем, мы понимаем друг друга с полуслова, и это замечательно, когда к нам уже идут навстречу. Мы приходим, говорим, здравствуйте, мы там волонтеры акции говорят да-да-да, конечно, мы вас знаем, мы для вас мы готовы все сделать, это очень приятно на самом и, деле. И, конечно, да, вот это вот 6-7 человек – это оргкомитет, но нельзя не называть наших волонтеров, без которых вообще эта акция не была бы просто, потому что, ну вот, все волонтеры, которые собирают денежку на мероприятиях, которые там помогают в соцсетях делать рекламу, они тоже наша команда и тоже вот как бы Почекай, благодаря тут, им. тут у меня диссонанс в понятиях выникает. Я вас сначала назвала организаторами, а, потом вы сказали, что вы координаторы, теперь вы называли себя волонтерами, а теперь есть еще волонтеры. А, вот такая да. вот штука. Что у вас там так, в организатор... в, мене, в принципе логичное. Питание, вы кто девчата? Мы оргкомитет акции «Сердце до сердца». И при этом координаторы, которые являются волонтерами. У нас очень много задач и функций, которые мы стараемся воплотить в реальность. То есть где-то мы можем быть волонтерами, когда на мероприятия ходим, собираем денежку. Либо вот как мы ходили недавно в Мискоранду, собирали, и тоже депутаты... -э. Тоже денежку собирали. Конечно. С Давали? Давали, да. Причем так хорошо. Я Каким-то девчатам звучат на Вот, потом координаторы, допустим, вузов своих, вот, как бы это уже статус координатора, ну и организаторы мероприятий, всяких. Toute... Тобто такої роботи ви не цураєтесь. Не те, щоб ви там адмінверхівка стали, роздали завдання а, і вони пішли все робити. Ні, ні. Ми стараємося як можна більше, навіть взяти на себе, щоб когось не утруждати і щоб виходить все на вищому рівні. І ще раз контрольне питання, в принципі, ми знаємо відповідь, але от все ж таки задамо, яка от саме мета акції. Для того, чтобы люди точно разумели. Но на самом деле и, вот цель, и... как бы такая общая, ну основная, да, это мы собираем денежку деткам в детскую областную реанимацию. Но нельзя не называть вторую цель это э, развитие волонтерского движения по всей Украине, поэтому тоже очень важно. Ага, то есть вы еще, можно так сказать, и подготавливаете, готовите волонтеров там до такой да, работы. как раз сегодня мы чтобы собираем, собираем волонтеров. волонтеров, да, вот я сегодня буду проводить как раз тренинг в полосе 11, где мы будем рассказывать, что такое волонтерство, как сколько лет у нас уже проходит акция Кимера. У нас есть стандартное и, и вот как это все проходит. И это будет открытый трейлер, так понимаю? Да, да конечно, а, может Можно прийти. вот зараз запросить наши а, глядачей. А, да, как раз приглашаем будущих волонтеров, которые хотят присоединиться как сосед до сердца сегодня в плаце 9.13 в 16.00. Мы вас будем ждать. А <laughs> если у вас не получится сегодня, вы можете написать нам в соцсетях, вконтакте, в фейсбуке, у -у -у. заполнить нашу анкету, позвонить, написать сообщение, мы открыты, переходите. много можно да. забыть, а кто кто хочет... Кто Основные шляхи для того, чтобы стать волонтером, там, да, да, мы правда? потом в любом случае будем им звонить, все равно разговаривать о том, чтобы они были готовы к личным вопросам, ага. потому что они в финальный день акции выходят, собирают денежку, и бывают разные люди, некоторые относятся немножечко негативно, некоторые хорошо. Но так как у нас волонтеры добрые открыты к диалогу, мы стараемся, чтобы они спокойно к этому подходили, не обижались на людей, и то есть вели конструктивный диалог с ними. Собственно, вот такие у вас критерии выбора для того, чтобы треба, чтобы людина была спокойной. Главное, чтобы было желание. Нет, нет, нет все остальное будет, как Мы говорится. Какие а, сейчас рекорд, вот такие вот рекорд то сколько хорошей изобрав но максимум який був за роки, какие рік по перше акции проходит акция проходит уже 11 год по всей украине у нас в суммах до 11 лет уже вот и рекорд есть и в возрасте волонтеров потому что самый маленький волонтер вот не поверите, 9 месяцев был мальчику, он с мамой собирал денежку вот так вот было да вот а самая большая сумма у нас в городе сумма это около 12 тысяч за пару часов волонтер собрал За пару годин. Тобто да. безпосередньо збір грошей відбувається от в останній день і за оці там декілька годин ви збираєте да, суму? Так, У нас були волонтери, яким за один раз могли кинути спокійно 700 гривень. У нас Ничего я пам'ятаю, де це було. Сколько вообще такого можно сказать о людине? Вот насколько ровно. Да, открыты 700 гривен, и добрые. Ну на. Ну нас. Волонтеры все приходили, мы такие, помню, финальный день акции, мы сидим в банке для того, чтобы каждый посчитывать голоса, и приходит девочка, и у нее действительно вот она говорит: "А мне сразу 700 гривеньки, ну". И всех в такое удивление, мы думаем. Следовало сама быть пролегалася. Да. Сколько ты прозревать работать? Я вот принесла забрить, забрить. Забрать. Такие хорошие Я чувствую, что еще какие-то есть привилегии, бонусы, вот сам. Волонтеры между собой а кто больше собирает yeah. коштев, для чего это? А, конечно, у нас финальный день, когда волонтеры есть такой, скажем так, момент, кто больше соберет денежку, и тот получается тому привилегии в том плане, что, что они становятся, во-первых, известными на нашу сум Сумскую область они смогут поехать на в Львов на Вудсток, то есть это да, это на очень... польский причем Вудсток, так да, что на украинский. И сначала можно на украинский поехать, mm -hmm. потом Теперь на польский, два. а uh -huh. да, это вообще Где там ваша анкета. А еще вот у нас в этом году такое новаторство среди волонтеров. У нас будут VIP волонтеры, это популярные люди города Сумы, вот те, которых знают все, и между ними тоже будет такое некое соревнование. Вот сколько из них кто сможет помочь и собрать денежки? А вы на Вудсток поедут тогда? Oh, захотят, <laughs> а почему, почему бы нет? Действительно. Мы открыты принципе, для всех. Возможностей много. открытый <laughs> фестиваль, бескоштовный, То в принципе, может приехать кто угодно. Главное, доехать до Польши. А там же, получается, очень большая привилегия волонтерам, которые были именно, вот, получается, по областям. ]ですね. Ну їм вже оплачують там во стояк. Ми так багато вже говоримо, говоримо, так. говоримо угу. про організацію, про всі ці моменти. А насправді зараз хотілось би продемонструвати нашим глядачам досвід минулих років. От саме один із заходів, який був минулому році, здається, так ви нам відео підготували да -да -да. флешмоб в торгівельному центрі дитячий флешмоб. Зараз подивіться, дізнайтеся, що ж собою являє взагалі акція серце до серця. А потім ми це обговоримо детальніше. Уже, уже скоро заучу да, не, да, не щоб, заучу. Э, майже... дітки це роблять краще. стала ну, Співучасником вашого флешмобу, який відбувся ще минулого я ж року. На Вудс так хочу поїхати. Ну на Вудстак, щоб поїхати. Э, класно. я правильно сказала, так це флешмоб був да. Річний. Чи буде такий самий в цьому році? Ні, подумали Ось Ох, формати. А, ми стараємося показувати якісь нові мероприятия, придумувати. Вот как то так поскольку акции уже одиннадцать лет вот, в ссимской области то решили поменять вот, сделать что-то новое поменять полностью концепцию поэтому в этом году у нас новые мероприятия интересные но новые. Кар кардинально а, ну, да, целом, думаю, да. для нашей акции именно вот новые потому что мы привыкли именно к той мероприятиям которые в рамках акции проходят а так как мы хотим быть ä, более открытыми открывать новые возможности границы и Вы, а сходи а в уже эти заходы? А, да, конечно. У нас все это начинается быстро. И вот начиная, это было 4 апреля, акция же сидит 4-24 апреля. И вот как раз первое у нас мероприятие. Это какое у нас было? У нас был а, детский праздник. Но это Самое мероприятие не новое, но мы немножко просто изменили его формат. Вот, mm -hmm. а далее... Что еще, еще чекаю? На, на вот, тебе, на украинский вычерните в это воскресенье, такого еще не было. Приглашаем Люди в вышиванках, всех. да, приходят, там будет танцевальный такой вот мастер-класс, потом конкурсы, казацкие разваги. Да. Но секрет этого вечера в чем? В том, что э, будет лотерея, и все, кто придут в вышиванках, имеют право и могут поучаствовать в этой лотерее и выиграть полет на дельтаплане. Ну, еще есть с вот видеосъемкой. Ты... Вот так вот. А в день будет дельтаплан. Так, у меня есть Вот, мы ждем. И плюс еще у нас будет 16 числа в вот. Тоже в 4 часа как раз проходить творческий вечер, где будут собираться ребятишки прекрасные творческие дуэт девочек и будем играть и петь песни, то есть а, при, а, любить преображаться в будущее и будем любить. Будем любить, <связать> конечно, От сердца, до сердца. <связать> Еще вот в этом году у нас в соцсетях есть благотворительный аукцион услуг. Наши партнеры, наши спонсоры постоянно дают нам свои услуги, и ну, мы ставим их как лоты, а люди далее их выкупают и деньги перечисляют на фонд акции Сердце до сердца. Какие лоты есть в этом Ой, вообще разнообразные, Очень начиная много. там от абонементов в тренажерный зал и заканчивая мастер-классами от короля венского бала. <связать> вот так вот. Класс. Это эм... уже началось, запустилось? Да, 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 уже с 4 апреля, да. Вконтакте да. ищите группу «Благотворительный аукцион услуг» и вот там а самое свои главное, ставочки. то что как мы открыли, наверное, нашу акцию в этом году, это у нас же был всеукраинский венский бал. Uh -huh. А когда мы к нему и готовились... было приурочено до сердца. Да, и мы, мы его проводили как раз именно в рамках «Сердца до сердца», именно такое открытие красивое, так... Що все проходило замечання? Ми позволісі біля себе... мах співорганізаторів від Віденського балу. <ріст> так ми не запросили тоді, а запросили постфактум і вже поєднали всі ці розповіді. А пам'ятаєте місяць тому? Був Віденський бал? А Коли відбудеться от, от фінальний цей захід, там де ви безпосередньо будете збирати гроші? Основной день акции это 24 апреля, это и финальный концерт. Вот, пожалуйста, пример детских коллективов. Детки mm -hmm. танцуют, скажем так, для деток, да, потому что денежки собираем деткам. Вот. И в этот день все волонтеры выходят и собирают денежку. Это и потом фотографии сдают на да. фотографии. Личного mm -hmm. это, это детский нету. праздник был. Вот, вот это фотография это раз прошлого финального концерта. Финальный концерт. Вот это ваш финальный да. концерт, да? В этом году Значит, мы 20, тоже планируем. 24 квитня. Да. да. Запамятайте всю информацию, сможете еще отримать. Это идентификатор, волон, карточка волонтера. Вот так вот выглядят наши волонтеры. У них есть фотографии, там есть номер идентификатора. И, и волонтер со скринкой, и на, и на этой скринке тоже есть номер. Если этот номер отличается, то это не наш волонтер. Не давайте ему денег. у них все с этим хорошо. А что, были уже такие выпадки? Были фейковые волонтеры? Ну, ребята, как бы, конечно, сюда. Некоторые пытались как-то смахливать, но так как у нас волонтеры все честные, акция проходит открыто, и мы стараемся, чтобы каждый знал, куда идут деньги. То есть каждый получает, э, в финальный день идет в, в банк, и ему, получается, дает корешочек, сколько он собрал денег, все это записывается, потом считается общая сумма. То есть в любой момент можно проверить, кто пришел, сколько заработал, и кто сколько пожертвовал. То есть То -то все, все с... это контролируется жестко, и можно быть впевненным, что гроши да. пойдут э, саме туда. И, и сами да, у каждой копеечки считается все. Mm -hmm. uh, ну що ж, дуже-дуже класно. Я сподіваюся, ви змогли донести інформацію до наших глядачів. Yeah. Це стало їм цікаво. Всю детальну інформацію, вже повторюємо, зможете знайти і на нашій сторінці, і шукати сторінку «Серце до серця» в «Контакті», в «Фейсбуці». В «Контакті», в «Фейсбуці», так, да, ви можете спокійно знайти нас. Вони і... є скрізь. Так, да, ми є везде, і головний у нас, виходить, момент нашої акції – це таке сердечко. сердце mm -hmm. до сердца. Mm -hmm. А если вы видите волонтера или ребят, которые так ходят с сердечком, значит, это добрые, открытые люди, которые присоединились а к нашей акции. Так? Да, О, нет, конечно, мы не специально. Мне? Ура! О, ура, зала, ура. Зала, она пришла, забрала. Она поделится с тобой. Ей можно наклеить. Да, да, да. И не оставляет следов. На самом деле, вот эти сердечки... Это очень практичная штука. Да, эти сердечки, они пошли вот традиции из Польши. В Польше все ходят с такими тоже сердечками. А те, кто не ходит, значит, они вот Жлоби так звані. <ріст> От тепер ми не будемо жлобами, дивіться, всі у нас е, все відповідно. Дівчата, дякуємо величезне за те, що завітали до нас в таку рань, за те, що, що такими бадьорами ще завітали. <ріст> не сонні, не сплячі, де диванчику у нас не заснули. Так, ще. Бажаємо вам зібрати багато-багато коштів, ви робите дуже класну справу і бажаємо вам в цьому Спасибо. успіхів. Насіб. Дякую. А нам Спасибо. в свою чергу час переходити до сніданку, бо я ще зранку не снідав і, можливо, ви також. Так, тому зараз рубрика, постійна рубрика «Сніданок», а мы повернемось до вас дуже скоро. Смачного вам!